Саша Катеров, слушай. Бля! Это твое новое атмосферное имя. Братишки из группы Джим поздравляют тебя с днюхой и желают, чтобы ты пожили-были за анал не передвигался, чтобы малафьей обосранный под клитором не оказался, чтобы до залупы щепелявой свой язык не прокачал и шершагага на день рождения не полирогал. Давай, родной, с днюхой, блядь.